Сражение.
baby, calm down. Calm down. Girl, this your body, you put in my heart for lockdown. For lockdown, oh lockdown. Girl, you feel like phantom. Phantom. If I tell you, say I love you, no day for me younger. No younger, no tell me no, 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 no. Oh, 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 baby, come give me a lol, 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 lol. Если настаиваешь,
Вашу центральную башню атакуют. Это случилось.
башню атакуют. Ваша центральная башня разрушена. Занять позицию. Хорошая тактика. Башня противника разрушена. Да. Приказ получен. Вашу верхнюю башню атакуют. Уничтожить! Вашу верхнюю башню атакуют. Добротная стратегия. Вашу верхнюю башню меня атакуют. Уложить. Вашу верхнюю башню атакуют. Незамедлительно. Хороший ход. Лучшая вашу верхнюю башню атакуют. Ага. Ваша верхняя башня разрушена. We found love. We found love. We are the one.
стратегией, как грубой силой. Захожу с фланга. Выполняю. Света укрепили свои сооружения. Центральную башню атакуют. Нижняя башня противника разрушена. Непременно. Меняю положение. Вашу нижнюю башню атакуют. Приказ получен. Вашу нижнюю башню атакуют. Пойдем.
Центральная башня противника разрушена. Незамедлительно. Гороши, парни, гороши и закончим. Подводим дальше играть. Понял, брат. Все быстрее трошу забрать и игру закончить, чем на другую. Сейчас, парни, я хилюсь. Сооружение.
слышу, слышу. Передаю привет. Алло, алло. О, блядь, мать, пак проснулся, блядь. Знал, что известно теперь будет. Я решил поговорить. Go, Tron, Tron, go, давай. Алло, слаб. Чё? Давай ты пуш. Осталось 5 секунд. Да мы пропадали часто, шпана там, где опасно. Шпана летит на красный, но летит туда напрасно. Тут валит на всю басту. Косы в крови кастом, тут
вечное братство в погоне за богатством. Да мы поставили время на кон, чтобы семья не нуждалась ни в чем. Улицы снова теряют покой, голову кружит, а не такой. Это война с самим собой, давай навалим мы как на бой. Делай вещи молодой, пока ты живой. Время забывая, добывали фая, добывали трудности, но ходом исчезая. В тени пропадая, заходили строя, все улики тая, голодом наполненная стоя. Я залетаю на район, там где было всегда весело, что стало потом. Залетаю на район, там где было всегда весело. И что стало потом, темными делами бредила. Ты забирала сон, сколько судеб не заметила. И что стало потом, там где было всегда весело. Барыга замечены в бак, либо давайся-ка в нак. Вот они легкие баб, дядя заманил и старый закат. Факт не на так отсыпал, либо хочу, чтобы легкий базар. Знаю, так учится лямы на баке, так учится двигаться на иномарк. Рассвет, там за туманами таких, как мы, не видим. Там, где солнце яркий рассвет. Туда. Там за туманами ждет нас рассвет. Там за туманами таких, как мы, не видим. Там, где солнце яркий рассвет. Тебе запрели идти по выходам. Там за туманами ждет нас рассвет. Там за туманами таких, как мы, не видим. Там вдалеке солнце яркий рассвет. Приобрели типа выходами. Мы за туманами или километры проходили. Мы за пределы льда ни в коем разе не ходили. Мы были раньше на мели, а сейчас на мели. Мели километров проходили пыли. А ты не помнишь, как родился, не заметишь, как уйдешь. Не буду время тратить, время точно не вернешь. Пока все молча спят и свою тему прогони. Дебри околдованной глуши где-то посади. Пока мое сердце бьется, оно всегда добьется. Пока мое сердце рвется и в ритме боя бьется. Пока вы за переделанными вами именно отравили землю, запустили яда в небеса. Мы на весах всегда по-правильному или плохо. Тут сила правды, ложь играет с нами так неплохо. Поверь в нас и второй шанс всегда дадим. Концентрация. Начинается новая эра знаний. Где-то мясо, где-то рыба, где-то прибыль, где-то спасибо, ибо всегда есть выбор, либо, типа, либо вилла баджа, либо вилла риба. Дайте нам карибы, на карибах мы бы. Пальмы, яхты, абсент, джипы, жопы, хорошо бы, чтобы все для нас сошлось у Павла Глобы. Мои трущобы, гопы, копы, прошли годы, на заводы пришли работать готы. Готы? Да, но дело тут не в готах, работай, бери кредиты, похуй, кто ты. Гуляю по улице свободы, иногда бываю на улице труда. По улице красной ходить опасно, завтра плюс 20, ясно. Кофе на голодный желудок, в колонках старый грязный ублюдок. Холодный город в замутах, и я где-то тут по району еду на автопилоте. Куплеты плету в блокноте, я вижу простых теток на базаре, бомжей на вокзале, проституток. Нормально, вижу нормально. Тут людей, которым давай, показали, пили. Как надо жить, и они живут так. Куда идти после института? Это заебись, если вас группа. Разберись, что круто, а что не круто. Не суетись, по пути не превратись в трупа. Куда идти после института? Это заебись, если вас группа. Разберись, что круто, а что не круто. Не суетись, по пути.
17 лет, имел вполне конкретные приоритеты. В левом кармане то, что вредно, в правом то, что запретно. Помню первый курс и друзей по интересам. Девочка на задней парте 10 курилок на местности. Нас учили зарабатывать, люди с микрозарплатами. Я тогда проповедовал свои заповеди. И пока одногруппники это хавали, мы с братанами искали маршруты для дальнего плавания. Кто-то пошел по криминальной, кто-то слетал в армию. Кто-то так и работает по вечерам официантами. У кого-то мама с папами очень богатые. Кто-то слишком расточительный, кто-то очень тщательный. Я читаю рэп, чувствую себя замечательно. Без диплома, даже с тройками в аттестате. Не считаю твоего директора крутым дяди. Крутым дяди, считаю белого в бригаде. Нагнали бы из Гарварда, если б жил на Брайтоне. Или с галстуком в Оксфорде, пасмурной Англии. Это вряд ли здесь челяба, все что мне надо. На бумаге заклинания, в голосе магия. Куда идти после института? Это заебись, если вас группа. Разберись, что круто, а что не круто. Не суетись, по пути не превратись в трупа. Куда идти после института? Это заебись, если вас группа. Разберись, что круто, а что не круто. Не суетись, по пути не превратись в трупа. Куда идти после института? Это заебись, если вас группа. Разберись, что круто, а что не круто. Не суетись. По встречной, резкой, не связанной речью. Держись крепче, когда на местности вечер. Уличный смерч, классический мерч. Мне стало легче, пару пришлось разжечь. С парусом в русскую паровоз, без белого русского. С тобой под музыку выдыхая весь груз. Я брусь, отбито, водник в ведре упитанный. Вода разбита капитально убитыми. Вали палитру, дым превращается в рифму. Я выражаюсь понятно и оживает миф. Это защита от быта, моя квартира пропитана стилем плотного типа, туда ли ты попал? Поливай палево, чтобы с поники люди падали, дым по спирали радует. Сюда его складываю, в тумане плаваю, пока ты слушаешь. Главного я не заметил, как комната стала сауной. Повторю заново, траектория задана. Шупаки лапа, поток слов, как из крана. На районе искра, тут не сдают назад. Взрыв белизна, это запомнил, что я сказал. В глазах азарт. Улицы полны зла, на них оставим след по дороге на небеса. Моя обязанность брать требуется в радость, власть на без фразы. Классика где-то в нас. Я продолжаю рассказ, сперва на глаз добавим бас. Нога на газ, таз качает, нога на газ. Курс на сказку, ваши вкусы нам не указ. В глазах азарт, знаешь, классика где-то в нас. Ее раз-раз, фраза, прыгну на связь. Я уже насквозь в этой грязи. У вас, у вас, у нас, у вас. Коллективный разум, инфракрасный глаз. Не смаза разобрать этот пазл. А ну сам страйк, намути, намути, намути. Пара сочных фраз в запасе. Вот тебе мой куплетос на счастье. Используй еще раз. Сейчас радуюсь, Спам-центр, спам-центр. Используй защиту. Это мой тендер на андер. Энтер на рендер. Как сэмпл дискаунтер, блядь. Как наклейка вутенга на бампер. ЭГК полумягкий. Тебе легкие здесь и сейчас. Знаешь, классика где-то в нас. Привет, красавчик. Поздравляю.
У тебя сегодня день рождения. Принимаешь от друзей, знакомых поздравления. Поцелуй в щечку теплые стихотворения. Слезы счастья на глазах и удивление. Задуешь свечи ты в свой день рождения. Сошел с ума. Неожиданно. Для всех. Так что, голод получает? А хорош, да. Никаких вопросов больше к тебе нет. Надо перестать фидить. Вашу верхнюю башню атакуют. Я буду внимателен. Нет. Вашу верхнюю башню атакуют. Хорошо.
Я Майкл Сара, і я з радістю повідомляю, що це мій. З радістю. Давай вот, у него маны нет, сейчас я пойду. Но злые морозы. Словно в сад июльский цветок. Я их так, так хочу согреть тепло. Но белые розы. Я целовать не готов. А у тебя есть жена, слышишь, Шнокер? У тебя дома вообще есть кто-то еще, кроме тебя? Ну, компьютер оставила, правильно получается? Так это его, это его, это его. А это и в нем. Под. Патрик. Красавчик. Талант. Талант. Вот. Вот, смотри, пёс. Маны на Так, пацаны, нужна помощь. Вниз ТП-шку сделайте, убьем. Да, у меня есть вот там. Нет, пацаны, ну это не серьезно. Ладно, Зев, сори, я тебя зафорсил, да, ты ушел, но был шанс, ты сам. Смотри, летит кто-то, подожди, может убьем сейчас. Нихуя, молодец. Давайте бэкнитесь, что вы там забыли? Сейчас ситер прилетит в позицию. Забирай меня скорей, увози за 100 морей, и целуй меня везде, пусть всегда. Забирай меня скорей, увози за 100 морей.
защищенную башню атакуют. Силы света укрепили свои сооружения. Что, бросаем, да? Ваша нижняя башня атакует. Ваша нижняя башня разрушена. Сосать мой хуй. Вашу нижнюю башню атакуют. Что, мы хотим драться? Зевс, иди похилься, блядь. Драться, сбиться насмерть. Ну вся. Ну вся вырубить, блядь. Надо сначала убивать снайпера, парни. Сначала снайпера. Не, нам ГГ атакуют. Ваша верхняя башня разрушена.
форса, не по пустькам. Не ищешь повода в глаза, когда пожог тот. Ведь для тебя это урок, да так понесло. И вот ты вновь сыграл любовь. Перезаряжай или утопить виска, но не позволяй сказать, что это ладника в жизни бытия. Эти все события, тут любая полоса на любителя. Лишь бы повторять подряд, забить на палево. Если так понравилось, чем-то большим стать. Ведь наша жизнь это фристайл, на трубке занята. Возможно, вы уже... Его глаза — это свет, далека мет, ее любовь — это мир, но как повторить? Его глаза — это свет, далека мет, ее любовь — это мир, но как повторить? Его глаза — это свет, далека мет, его любовь — это мир, но как повторить? Классно, песня. Да я ждал, когда веник покажется рядом с ним.
сука. Вашу центральную башню атакуют. У меня это пассивка. Я что, какой-то неправильный, если у меня первый скилл это пассивка? Тут все в вардах, они вот здесь вот все, там 6 человек. Силы света укрепили свои сооружения. Вашу центральную башню атакуют. Ваша центральная башня разрушена. Вашу верхнюю башню
Розетка. Щоразу поруч. Идите, нафига, уйдите. Кто вы вообще? Вы или мы? Давай, сейчас мы задохнемся. Мы просто поддавались. Вот эти песни, все. Вы думаете, что это просто так? Да нихуя не просто так. Красавчик, согласен полностью. Ноги просто охуели. Огонь бат еще. Особенно в таких играх он сейчас зарешает. Он, блядь, один тавр спушил, я тут хуя. Давай выйдем, выйдем. Вашу центральную башню атакуют. Надо рапиру, чтоб кто-то купил. Знал, что он, блядь, всю мебель забрал. Да назад, назад, бэкнуть, пацаны, бэкнуть, слышите меня? Свои сооружения.
Ваша очередь запрещать героя. Осталось 5 секунд. Покрай Марса. Осталось 10 секунд. Осталось 5 секунд. Ваша очередь выбирать героя. Кажется, ты умрёшь. Конечно.
статуэтик искрин слез. Когда забудешь ты меня, ты на рассвете уплывешь, оставив памятник тебе увядший трос. Когда забудешь ты меня, и на рассвете уплывешь, оставив памятник. А помощь не дал, ну то я ничего не сделал, Карл. Кара можно убить, есть ТП? Oh,
мог подумать, что тихие ночи столько хранят чистоты непорочной. Сколько еще непридуманных сказок, милых рассказов. Где каждая строчка мечтой серебрится, где светлой надежды смеются страницы. Там сильные герои встречают преграды, потом лишь награды. Ну и что? Мне от того, что ты есть на планете, так солнце светит. И пусть еще долго продлится разлука, это лишь тихая грусть, но не мука. Ты только ты, а другой не мечтаю. Встретимся, знаю. Кто-то
песни, которых я не знаю. В терпком воздухе крикнет последний мой бумажный пароход. Goodbye, Америка, где я не был никогда. Прощай навсегда. Возьми банджо, сыграй мне на прощанье. Я не от тех бегу, кто беды мне пророчит. Им и сытней, и проще на твердом берегу. Им не дано понять, что вдруг со мною стало, что вдаль меня позвало, успокоит, что меня. Ну и пусть будет нелегким мой путь, тянут ко дну боль и грусть, прежних ошибок грусть. Но мой плод свиты из песен и слов, всем моим бедам назло, вовсе не так уж плох. Что будет из монотонных будней, я тихо уплыву на маленьком плоту. Лишь в дом проникнет полночь, мир новых красок. Быть может, обрету. Ну и пусть будет нелегким мой путь, тянут ко дну боль и грусть, прежних ошибок грусть. Подожди, дожди, дожди. Я встану.
говорят, так и надо, сам виноват. Я про нее забывал и часто не замечал, и наконец потерял. Мой дельта-план, мой дельта-план. К свету все растения на свете, отчего к морям спешит река. Как мы в этот мир приходим, в чем секрет простых мелодий? Нам хотелось знать наверняка. Замыкая круг, ты назад посмотришь вдруг, там увидишь в окнах свет, сияющий нам вслед. Пусть идут дожди, прошлых бед от них не жди. Камни пройденных дорог сумел пробить росток. Открывались утро двери и тянулись ввысь деревья. Обещал прогноз, то снег, то зной. Но в садах рожденных песен ветер любит, был и весел, и в дорогу звал нас за собой. Вот на свет, сияющий нам вслед. Пусть идут дожди, прошлых бед одних не жди. Камни пройденных дорог сумел пробить росток. Если солнце на ладони, если сердце в звуках тонет, потерян для обычных дней. Для тебя сияет полночь, и звезда спешит на помощь, возвращая в дом к тебе друзей. Замыкая круг, ты назад посмотришь вдруг, там увидишь в окнах свет, сияющий нам вслед. Пусть идут дожди, прошлых бед от них не жди. Камни пройденных дорог сумел пробить росток. Свой мотив у каждой птицы, свой мотив у каждой песни, свой мотив у неба. Устирает время лица, нас простая мысль утешит, мы услышим музыку славы. Замыкая круг, ты назад посмотришь вдруг, там увидишь в окнах свет, сияющий нам свет. Я смока взял для себя. Ты зачем? Не пройденных дорог сумел.
сумел пробить росток. Если солнце на ладони, если сердце в звуках тонет, ты потерян для обычных дней. Да ведь ебал Виндрей, я перксоебал, бля. Возвращая в дом к тебе друзей, а потом полечу домой. Всем самый гадкий год. Ты назад посмотришь, друг, там увидишь в окнах свет. Бэк, сидим дом. Давайте вот здесь зайдем. Они же сами видят. Чтобы ворваться, как ты себе не слышишь, да? Пойдем, стой. 30 секунд до начала сражения. Потому что он на турбе. Я буду рады навсегда. Битва начинается. Время пострелять. Надо его убивать, пока можно. Он тогда бросил свой дом. Блять, ой, ладно.
молодцы. И на все деньги купил. Собираю зуб. Ой, кайф! Еще раз! Миллион, миллион, миллион алых роз! И загнали, загнали, загнали мечты! Кто влюблен, кто влюблен, кто влюблен и всерьез! Я так сначала был. Свою жизнь для тебя превратить. Утром ты встанешь у окна. Может, сошла ты с ума? Как продолжение сна. Площадь цветами полна. Похолодеет душа. Забрали.
Просто это ошибочка, блядь. Ничего страшного. Я надеялся, что у нас там руна есть. Путями не избитыми, прошит метеоритами простор. Оправдан риски мужества, космическая музыка вплывает в деловой наш разговор. В какой-то дымке матовой земля в иллюминаторе вечерней рады. А сын грусти до матери, а сын грусти до матери, ждет сына мать, а сына гей земля. Что по сути можешь помолять, когда тебе будет кушать больно, если будет сосить. Давай, сейчас я тебе варбик поставлю, вот там, наверху. Тебе куда поставить? Просто вот здесь кто-нибудь из-за варбика. А, давай, да куда нибудь? Здесь стоит, есть. Сюда еще поставлю, чтобы ты видел, что я делаю. Ну, хочешь, я тебе могу наверх поставить, вот сюда, как тебе? Не-не-не, поставь куда-нибудь вот так вот, какой-нибудь сюда. Сейчас я шестой виду уже беру. Вот идет. А, Мендрас ебал. А, нет. Сейчас так сделаю и ТП. Зачем ты, брат, ТП? Это подойдет. Курьер, блядь. Мы не убьем? Тут чё иди? Не, мы её не убьем, нечем убивать. Ходи. На руки тут, блядь. Здесь тут в сторону, блядь. Блядь, 3 секунды, нахуй, мальчик. Ну, я как это было, я привез в ворону. Не, понимаю, просто отстаньте, уйдите с этого вообще отсюда все. И все, и вот тут вот хуярьте, тусуйтесь. У меня забить хуй. Я сюда пришел только, чтобы, блядь, думал помочь. Не, да я видел, просто говорю, забейте хуй вообще на меня полностью. Варды поставите здесь и уйду. Кстати, там тройка. Так. Забудьте вы про то. Прилетел, зачем умереть?
Брат, ну отстань ты от топового, блядь. Гуляйте где-нибудь в другом месте. Пусть они откроют эту вышку уже в 15 минуте. Вашу центральную башню атакуют. Вашу верхнюю башню атакуют. Вашу центральную башню атакуют. Ваша центральная башня разрушена. Охота началась. Вашу верхнюю башню атакуют. Ну да, мы не заберем его никогда, я с ультами. Да, брат, не это. Я честно фарм. Он и мне нахуй вообще не нужен. Конечно. У кнопок нету, молчу. Сейчас можем сломать. Проклятие.
лет назад. И вот это уже танцевать устала. Эту песню сто раз играла. Веселятся твои подружки. Разбудили всех, пели песни руки вверх. Все ушли, мы одни остались. И друг другу во всем признались. Ведь ты сегодня взрослее стала. Наконец-то мне сказала: забирай меня скорей, увози за сто морей. И целуй меня везде, 18 мне уже. Забирай меня скорей, увози за сто морей. И целуй меня везде, я ведь взрослая уже. Забирай меня скорей, увози за сто морей. И целуй меня везде, 18 мне уже. Забирай меня скорей, увози за сто морей. И целуй меня везде, я ведь взрослая уже. Ты меня не забудешь, я приду, меня зацелуешь, но поцелуев твоих немало. Я хочу, чтобы ты мне подавала. Ладно, надо ломать вышку срочно. Пиздец полезный, Марк. Забирай меня скорей, увози за сто морей. И целуй меня везде, 18 мне уже. Забирай меня скорей, увози за сто морей. И целуй меня везде, 18 мне уже. Забирай меня скорей, увози за сто морей. И целуй меня везде, я ведь взрослая уже. Да, Дмитрий, как так делать мою ночь? Быстро. Давайте мы сейчас сломаем и, блядь, сверху. Это конец. Пока не вверху, можно нет наебнуть. Не надо туда. Словно листья на ветру разлетаются мечты, словно в небе облака, я и ты. Золотые облака проплывают над землей. Надо. Там, где ты, там и я. Могу тронку заварить сейчас, если вы со мной пойдете. Вместе, вместе, вместе. О, мой зой, зой. Мы будем вместе. Так, привет. Снится сон, когда-нибудь,
Заебись. Ну, блядь. Отходите. Помочь, помочь, помочь Луне, блядь. Алло. Зима, холода, одинокие дома, моря, города. Все как будто из-за льда, но скоро весна. Снег растает, и тогда за белой стеной мы останемся с тобой. Блять.
да, тоже хорошо. Кипах сегодня. Просто лучшие, блядь. Просто лучшие, блядь. Просто заебли. Хорошо вовремя вам сказал, блядь. Тебе третий сам соберу. Я всегда собираю. Ну или это будет четвертый, блядь. Как кайф. Ну давай так. Я сейчас аганим соберу и пожалуйста. Так, сейчас троечку их завардить надо пиздец срочно. Еще на выстрел ближе к победе. Блять, они там походу видели меня. Заказ принят. Как скажете. Вон вот здесь. Блять, че не стахнулись-то? Да, не, я все так стараюсь, просто я видишь как, то там, то тут. Да не, все заебись, просто все. Я бегу вот, блядь. Снайпер, блядь. Пропушим чуть. Успеем еще одну вышку. Центральная башня противника разрушена. Силы света укрепили свои сооружения. Все, я гоним собрал. Да. Конечно. Точно по линии. Захватывай. Луна благоволит верно. Ты вниз сломай. Пойдем вниз лучше поможем. Бля, переломный момент был с этим ебаным Рошаном. Нижняя башня противника разрушена. Давайте отойдем, пожалуйста, сейчас на Федоне. Блядь, здесь все заминировано было. 1500 за меня получил. Бля, подлетайте, мне кажется, надо, нет?
Двое на топе. Ну, понимаете, шарик заберем. Да, ну сейчас ебаный будет, вот увидишь, блядь. А, ну... Да уходите, уходите. Себе. Не, ну, в целом, блядь, и казарм так можно чуть потыкать, блядь. Нижняя башня. Моя снайпер, сори, пожалуйста, пиздец. На себя нечаянно глиммер нажал. Давайте отойдем. Ребята, можем шарик забрать, пожалуйста? Сейчас как раз луна возродится, пошли. Подойдет. Мне пиздец пошли, нужно. Пошли. Подойди, пожалуйста, сейчас подойду. У меня вопрос такой, а какого хера вообще снайперу дали? Наводчик укажет мне цель. Дайди сейчас. Подведите, пожалуйста. Да. Новая траектория. Надо топить все. Да и рож можно будет через 4 минуты, по-моему, забрать или 5 минут. Так. Видишь, варды закончились, и как бы не видать никого, блядь. Лихой выстрел. О, да. Верхняя башня противника разрушена. Пойдем к ним, как быть. Ребята, если у них шарик есть, а, блядь. Сейчас я вард в тройку воткну. Можно захватить эту хуйню. Силы света укрепили свои сооружения. Вообще нам лучше мид запушить, а что тут просто казарма. Пойдем. Да нам в любом случае драку надо навязывать. Надо пуджа играть. Лучше уконят кого-нибудь, я ультану и второй кину.
Тут же просто можно зайти, почту можешь их зайти и развлекать, я сломаю все вообще. Там, пойдемте вниз или вверх, пойдемте столкнем. Пойдем под. Бот это вверх? Прорыв! Блять. Просто зайдем и все. Следую наводке. Уж все дагер спел. Сломайте. Ебать. Нижние казармы противника разрушены. Ну, так редко нормальная команда попадается, это пиздец. Я ж в рейтинге понизили, ебанешься. Пизда. Сломайте вверх, ребят. Пока никого нет. Они тем более без бэков. Центральная башня противника разрушена. Верхняя башня противника разрушена. Верхние казармы противника. Теперь у вас есть земля крепления. Ребят, спасибо большое за игру, вообще просто кайф, лучше. Спасибо за игру. Всем лайк. Кто может меня победить? Это я сам.